Всем привет подписчикам моего канала, просто зрителям. Меня зовут Арман. И сегодня я хочу поговорить о такой проблеме, как идет сильный гул, звук от двигателя автомобиля. У меня BMW 5 серии в кузове E60 2004 года выпуска. Итак, что произошло? Автомобиль не использовали, стоял приблизительно 7-8 месяцев в гараже. И когда я пришел в гараж и завел автомобиль, от автомобиля с бензиновым двигателем шел звук дизельного, как будто это автомобиль с дизельным двигателем. Поехал на СТО, посмотрели и сказали, что проблема вот в этом ролике натяжителей. Если от двигателя вашего автомобиля идет звук как от дизельного, на 90% проблема вот в этой детали, вот в этом ролике. Как называется эта деталь? Называется ролик натяжитель ремня ГРМ BMW. Устанавливается на BMW E60 с двигателем М54 с объемом 2,5 литра и на автомобиле производства с 2003 по 2009 год. Вот так выглядит данная деталь. Хорошо, что данная деталь недорогая. Я купил бэушную, но хорошую, в отличном состоянии за 500 рублей. Установили, уже мастер установил, и звук, этот звук характерный, похожий на дизельный двигатель. Этого звука больше нет. Вообще даже не видно двигатель, не слышно двигатель запущен или нет. А шел звук как от дизеля. Вся проблема была вот в этом ролике. Сейчас я попробую покрутить. Я покрутил, слышно, что внутри вышел из строя подшипник. Попробую сейчас покрутить. Может быть, на микрофон, на камеру тоже будет слышно. Не знаю, микрофон передает звук, но очень сильный. Вот он. Звук, сильный звук. Есть, он слышен, что проблема есть с подшипником, вышел он из строя. И то я сейчас кручу руками. А двигатель крутит во много раз быстрее. Но и так, слышно, он и вот двигается здесь. Смотрите, и двигается, и звук тоже. Даже когда кручу данный ролик руками, все равно звук есть. Можете, даже если разбираетесь в автомобилях, можете даже эту деталь поменять и сами. Особых больших проблем нет, если делаете
такую работу можете сами поменять. Вообще я поставил бэушный, почему? Потому что не смог найти оригинальный новый. Новый мог бы купить, но он первый был не оригинальный и второе был дороже. Но если бы был оригинальный даже дороже, я поставил бы новый. Но продавец мне сказал, что данный автомобиль, с которого снимали этот ролик натяжитель, был с маленьким пробегом. Не знаю, поверил, поставил. По крайней мере, после того, как новый поставили, завели двигатель, звука дизеля больше не было. Было видно, что работает бензиновый двигатель и слышно. Ну, на этом я с вами прощаюсь. С вами был Арман, канал Автовево. Всем пока, до новых встреч.